Багатьох з них вже немає на карті Кривого Рогу. Деякі знесли, деякі зруйнував час. Але на полотнах відомого криворізького художника Миколи Рябокуня вони закарбувались на віки: маленькі, тихі та затишні криворізькі дворики. На виставці їх чимало. Усі вони різні, а об'єднує їх одне. Кожна робота написана з любов'ю і ніжністю. Крім криворізьких двориків, я писав і інші картини натюрморти, пейзажі. Вот. Но эта серия особенно близка и любима моему сердцу. Я отыскиваю в нашем городе вот эти старые уголочки, которые буквально исчезают на глазах. Один из таких пейзажей э, буквально за месяц до сноса я даже не знал, что его будут сносить, э, запечатлел на своей картине. Вот. И другие картины тоже меняются. Вот передо мной картина на улице Ленина тоже. Э, я успел написать этот уголок. Люди тут, наверное, жили столетиями. Э, и он уже тоже исчез. До малювання криворіських двориків Микола Рябоконь пристрастився ще на сході своєї кар'єри, а саме на початку 90-х. Тоді його роботи не розуміли і не сприймали. Зараз же вони полюбились багатьом, тому що красиві, теплі, сонячні, яскраві, добрі і щирі. Криворічці з нетерпінням чекають на їх експозицію у виставковій залі. Кожна картина окрема історія зі своїм сюжетом та героями. Різний час, різні пори року. Тут года. року. од только разное время года, есть зима, есть осень, весна и лето. У Николая Петровича намного больше этих работ, но я решила вот сделать камерную выставку. Мы с ним, может, будем в том году покажем более обширную вот только дворики. Чем эта выставка интересна? Тем, что мало осталось тех мест и двориков Криворожских, которые но ну, показывают вот 19 век, понимаете, начало 20 века. Вот эти места и дворики, они уже где-то разрушены, где-то этих и домов нету. А здесь бы как бы в живописи история нашего города. Архитектура, если хотите, нашего города. Архитектура – это тоже застывшая, так сказать, музыка, живопись. Поэтому интересные работы. И что самое интересное, что Николай Петрович сам живет на одной из таких улиц. Вы знаете, и его дом тоже более ста лет ему. Поэтому здесь как-то даже какая-то мистика. Насладиться красой таких разных и затишных криворийских двориков могут все охочи, посетив выставковую залу. Выставка робіт Миколы Рябоконя триватиме в течение месяца.